Ждет, не дождется люстрации безотказный спикер Владимир Литвин. Я возможно, вы меня знаете. И хотя на людях Литвин еле сводит концы с концами, если верить официальной статистике, жить в Украине невозможно. За годы у власти Владимир Михайлович удивительным образом нажился. Так что не винуйтесь, не газетки носите, а прочитайте. Так, например, за то, что ставил вопросы на голосование, экс-спикер взял в пожизненное пользование государственную дачу. И это вовсе не значит, что Литвину негде больше жить. За часы спикерства вы заработали на каких-то домах под Киевом? Ну, Добрый день. А мы до Литвина у гостя. Перепуганный охранник убеждает, Литвина не дома. Но если верить соседям, тут, на элитных Печерских холмах, Литвин вот-вот достроит вторую резиденцию. Тут каждый первоклассник знает, где живет бывший директор Верховной Рады. Да. Не подскажете, ищем дом Литвина. Вот, рядом. Вот этот? Да. Литвин добротно конспирируется. Сегодня мы живем в страшных условиях. Мы не знаем, слушает ли нас подрядует ли нас? Но для соседей его приезд все равно новость номер один. Сегодня, кажется, придет. Так всех рабочих повыгоняли. Чтобы его не Литвин, говорят, строил все на свой аскетичный вкус. Приходила Ой. такая футка, спортивная шапочка такая. Вот не казистый голова к плечаку шел. Прятались из людей, чтобы не видно было. В 10 раз больше угодья Литвина под Киевом. Любезно информируют соседи. Литвина дом, да? <звы> вот так вот. Видите, как Городок – Украинка. Поселиться здесь может только очень уважаемый человек. Прожила себе питку, составила в теплой конторе, просидела в раме, не буду учиться жить. Поэтому в гости к уважаемому отправляемся в плавь. Бегом давай отсюда, бегом с камеры, бегом. Спокойно, Похоже, эти парни уже успели постажироваться в парламентском большинстве. Когда частное охране не хватает слов, это что трогают? <пи**ки> есть. Пошел. <пи**ки> Пошел. <пи**ки> что ты меня снимаешь? Дурак же <пи**ки> шел. Вызывают государственную. ну, вам надо, сейчас приедет эта самая опергруппа, и как повяжут у вас там. Классно. <пи**ки> Позабирают камеры, побьют, чай морды понабивают. Телефонный разговор с руководством и охранники меняют гнев на милость. Берега можете снимать. А, уже вам сказали? Да, только вырежешь, что этот Так а что, что законов не знаете, а руки протягиваете, да? Не понимаю, как бы мне не сказали, что я бы нахуй. Это же вот она, правильно? Нам сказали же. Вот вона. Да. да? Шпите, так. Верните назад, там будет трасса и пистолет. Село Иванковичи, Киевская область. Третий адрес семьи Литвина убеждают местные. Да, Мы ехали да, люди кажут, что да, Будка охраны, любимый красный цвет кирпича. Неужели повезло поймать Литвина дома? <звы> а что вы хотите? Шукаем будинок Литвина. А что вам Наверное, бывший спикер живет в Верховной Раде, ведь квартира Литвина совсем брошена, несмотря на то, что через дорогу от парламента. А Акулы давно? 10. Идем проверять, неужели Литвину действительно так не нужны 250 квадратных метров в самом центре Киева? В чем подъезде у вот, Литвина квартира? Да. А я, да, я кину мою квартиры? это наверх, нам, на стане поверх? Да. Только представьте, караул государственной охраны под пустующей квартирой дежурил практически до конца Евромайдана. Практически до конца Евромайдана государственные деньги выбрасывались на ненужную охрану. Почему вы тут охраняете? Кого вы тут охраняете? особо, особа. Садового особа. Литвин? Да. И вы тут стоите охраняете, так. да? Да. Даже если он тут не живет? Сам Литвин отрицает наличие такого количества домиков. Чисел спикерства вы заработали на какие-то там я живу, Я живу на державной... Э, Державному Как и не готов Владимир Михайлович к люстрации. Все раны на сердце, Я кричит. Вы же там куда будете писать, то так деликатно пишите. А все мы помним принятие скандального языкового закона. На день, в я в 8.30 на следующий день собрал фракцию. Я забыл, почему вы меня сдали? Потупили тут были Нищим украинцам остается надеяться, что заслуженный чиновник сможет отказаться хотя бы от пожизненных льгот. Сколько пожалуйста, а вот когда будут забирать державные пильги, вы сможете втриматься на голову? Вы стачите больше на основании? Треба жить так, как люди живут больше. Державные пильги, я считаю, треба сегодня отменить всех, І урізати будь-які державні видатки. Добре, іншого виходу просто е немає. То тобто ви готові відмовитись від пільги державної дачі. Вам буде де жити квартира? І... Є.